1 августа в эфире громадского телебачения. Громадский телебачение Донеччины. Я Алексей Мазука. Новости Донбасса. После этого будет Донецкий диалог. И в гостях студии будет в, господин Хмара. Это один из политзаключенных времен Советского Союза, а затем здесь появится моя коллега журналистка громадской Толбаченадуничина Виолетта Тарасенко, которая вчера уехала из Авдеевки, она расскажет последние новости, что происходило в Авдеевке, как туда пришел правый сектор, что они делали и как освободили этот город от вооруженных сепаратистов Донецкой Народной Республики. Один из лидеров террористической организации Донецкая Народная Республика Игорь Гиркин подписал так называемый приказ о мобилизации необходимых материальных средств в условиях осадного положения Донецка. Об этом сообщает рассылка ДНР. Согласно документу с 30 июля в Донецке и прилегающих к городу районах вводится система мобилизации жизненно необходимых средств, автотранспорта, строительных материалов, продовольствия, медицинского оборудования, ГСМ и тому подобное. Проще говоря, Гиркин узаконил грабежи и воровство личного имущества граждан Украины, оставшихся еще в городе Донецке. Сегодня, 1 августа, подразделение добровольческого украинского корпуса «Правый сектор», усиленные бронетехникой 51-й бригады вооруженных сил Украины, с боем освободили населенный пункт Красногоровка. Потерь среди личного состава нет. Російські воєнні продовжають обстрілювати позиції українських силовиків з сторони Російської Федерації. Є відео. Середня території Російської Федерації вчора о 13.50 з боку населеного пункту Ратіхувати Російської Федерації було обстріляно із системи РАД блокпост українських військових, які знаходилися неподалік населеного пункту Ріорівка. Близько 22-ї години з боку населеного пункту Митякінське Російської Федерації, що за 8 кілометрів від кордону з Україною, обстріляли позиції Збройних сил України біля селищ Нова Вільховка та Макарів. Нараховано 50... Осіб... Также Андрей Лысенко сообщил о том, что российские военные продолжают занимать позиции в приграничных с Украиной районах, расположенных на территории Российской Федерации. В Брянской области, 5 километров от державного кордона, напротив Черниговской области, в лесовом массиве, позиции заняли 17 установок залпового огня «Град». Напроти ділянки кордону Сьомського прикордонного загону у Білгородській області Російської Федерації на відстані приблизно 15 кілометрів від лінії державного кордону зайняли бойові позиції три самохідні установки калібром 152 мм. На территорию Украины со стороны Российской Федерации залетели четыре вертолета, продолжаются провокации. Дальше опять прямая речь господина Лысенко. Россия несколько раз незаконно перетянула державный кордон Украины, заходящий в нашей Украины до 10-15 километров. Силы АТО фиксируют такие порушения радиолокационными засобами и визуально. Зокрема, вчера зафиксировано полеты 4 в Британской підтримки К-52 сбоку Российской Федерации. 10 военных погибли, 13 получили ранения, местоположение 11 человек неизвестно, это результаты боя около Шахтерска вчера, где была обстреляна колонна украинских десантников. Вчера интернет облетели кадры, как наемники российские снимали на свои телефоны одного из задержанных ими украинских военных и в прямом смысле слова чуть ли не устроили ему допрос. Вот что по этому поводу сказал Андрей Лысенко. Колонна была обстреляна. Є інформація, що то була засідка бойовиків, які намагаються отримати Шахтарськ і не допустити туди українських військових, тому що Шахтарськ є ключовим пунктом, який дасть можливість розділити Донецьк та Луганськ. Під час бою, за інформацію на дану годину, дійсно 10 військовослужбовців загинуло. 13 отримало поранення. 11 чоловік поки що не зрозуміло, де знаходяться, тому що там протистояння поки що перейшло в фазу, фазу затяжного. Через це ми поки що не можемо дати дані за минулу. за минулу про втрати и поранені. Тому як тільки вся інформація, мы вам її надамо. И последнее на сегодня сообщение от Андрея Лысенко о том, что в Украину едет эшелон с кадыровцами. В эшелоне боевая техника и Власные боевики. Украинские десантники показали трофейную технику, которую изъяли у вооруженных сепаратистов в зоне антитеррористической операции. Дмитрий был э, отжат, захвачен сепаратистов 19 числа, был бой. ну в общем, это наш трофей, теперь он у нас, вот, украинская армия, в общем состояние нормально, вот. ну кое-что доделали, доработали, ну, они не успели его тогда, ну, разобрать или что-то с ним сделать, очень быстро убегали. Не успели они забрать. В общем, тоже наш. Оружие. На одном шмеле маркировка затерта. Здравствуйте, значит, я вас э, приветствую на борту танка ТЖ-4Б, ТЖ который был э, взят после того, как бежали сепаратисты. Они значит, неумело бросили его на обочине, он скатился вниз и с него спала гусеница, то есть они не могли его забрать. Наши, ремонтные, наши ремонтники забрали его, танкисты отремонтировали, и сейчас мы его используем по, по назначению. Танк, в принципе, довольно новый. Вот, у него где-то было 80 моточасов на счетчике. Вот, в хорошем техническом состоянии практически все системы работают хорошо, и он, он приносит э, пользу и как и нашей бригаде, потому что, вы видите, мы э, набили на него Экипаж полицаев в Донецкой Народной Республике уже сейчас в Днепропетровске об этом сообщил заместитель председателя Днепропетровской областной государственной администрации Борис Филатов. Он пишет у себя в фейсбуке разведгруппы наших парней уже в Донецке. Десять минут назад они привезли в Днепропетровск экипаж полиции ДНР. У нечисти горит земля под ногами. Даже под охраной Гиркина на осадном положении они не могут чувствовать себя спокойно. Вы сейчас видите на экране фотографию захваченного автомобиля государственной автоинспекции в Донецке. И террористы написали на ней «Полиция», точно так же, как в 1941 году появлялись полицаи на территории Донецка, точно так же и в 2014 году появились полицаи ДНР. Славянские члены территориальной громады сорвали доску почета Иосифа Кобзона, она была установлена на библиотеке. И есть видео из Славянска, как это произошло. Не будем подниматься. Пономарек когда делал, поднимался куда-то. Считайте, что здесь Пономарек. Это библиотека вообще-то. Хорошо, что это библиотека. А почему в библиотеке по антиорегионам находится? Я его его я ровенью, видите, Потом что возьмем. А что раньше вы не могли догадаться, что это была партия, да? Оккупацию Украины. Чему досится табличка тупицы? А кто а да, вы Украины. А вы что делаете? А вы что Вы кто такая? Ни хрена себе, блин. Поддерживает, значит, как зона, поддерживает... Конечно, и бандитов, А ну давайте туда, там это пресс-центр есть они, да, или да, Давайте пресс-центр. А, да. а, да. Общественное место они еще на замок закрывают. Этих уродов поддерживать а, там, там на восемь надо. Там на восемь Да, Так, ну ладно, дальше. Ждем, когда придется. Сейчас придется. Сейчас подойдет. <плэк> здание, где висела эта табличка. В этом же здании находится славянская городская организация партии регионов. Наш журналист был две недели назад там. Однако, кроме мусора и хаоса внутри офиса партии регионов, ничего не обнаружил. Эта табличка висела на здании библиотеки в городе Славянске уже несколько лет подряд. И я напомню, что Кобзон является уроженцем Донецкой области, и поэтому Ему такой культ личности устроили на территории области во времена Виктора Януковича. А в Донецке есть даже памятник Иосифу Кобзону. Он стоит напротив, напротив Дворца спорта «Дружба». Именно там в 2003 году впервые был проведен антиукраинский митинг. Против, фактически антиукраинский митинг. Но посвящен он был против визита Виктора Ющенко, на тот момент кандидата в президенты в город Донецк. У нас на связи есть... Представитель Сергей, представитель арт-группы Мурзилка из города Донецка, которая разрисовывает город Донецк интересными граффити, посвященными, которые посвящены э, одиозным личностям из Донецкой Народной Республики, таким как двоежонец, Моторола или э, э, полковник Гиркин. Сергей, вы меня слышите? Да, да, -да здравствуйте. здравствуйте. Расскажите здравствуйте. мотив, что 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 вы рисуете, зачем вы это рисуете по Донецку? Мотив один единственный, то есть нежелание сидеть сложа руки и смотреть, как свой город превращается в какую-то э, какую пустыню. И э, город греков, город зла. Желание что-то сказать. И с вами те, которые нам доступны. А скажите, Сергей, как-то за вами следят представители полицаев ДНР или, может быть, силового блока? Это мне неизвестно, так как, в принципе, никаких пока не было предпосылок к этому. Но я думаю, что те фигуры, которые быстро срывались, они, видимо, увозились с собой в какую-то цель. То есть они не выбрасывались. Вот. Ну, не всегда есть возможность проследить за Судьбой, но тем не менее, допустим, после того, как они были размещены и сорваны, проверены мусорные ближайшие контейнеры, они не выбрасывали, а забирали с собой с какой-то целью. Ну, наверное, как вещественное доказательство против да, республики. И аккаунт в фейсбуке дважды был удален, причем второй раз моментально да. это наводило на мысли, что... Скажите, Сергей, а сколько по времени у вас занимает производство, вот, например, такого такой работы, как Моторола со своей второй женой? Ну, это порядка одного дня. Одного дня. И скажите, вы э, это делаете на ну вы рисуете на стенах или что основа вот этого нет, это нет, картончика? Это? Во-первых, э, невозможно из-за того, что это потребует очень много времени. То есть это берется лист фанеры, и э, вырезается фигура, и потом быстро размещается то есть в кратчайший срок э, буквально там за э, минуту после этого дежит, потом делает э, снимки. И... Спасибо, Сергей, за вашу работу и спасибо, что делаете это для Донецка. Mm -hmm. Я уверен, что рано или поздно мы с вами будем говорить с открытым лицом и представим своих героев максимально да, широкому кругу я не общественности. Спасибо, всего доброго. 101 международный эксперт от Организации по безопасности и сотрудничеству в Европе, ОБСЕ, Австралии и Нидерландов исследует место падения пассажирского самолета в Донецкой области по состоянию на 1 августа в городе Торезе. Об этом на брифинге сообщил вице-премьер-министр, министр регионального развития, строительства жилищного коммунального хозяйства Владимир Гройсман. Сейчас на кадрах как раз то место падения, где побывали журналисты громадского телебачения Донеччины в тот день и сняли это видео тогда еще. Информационный центр Совета национальной безопасности опубликовал карту боевых действий на Донбассе по состоянию на 1 августа 2014 года. И сейчас на экране появится эта карта. Можно посмотреть, что фактически а, антитеррористическая операция берет в кольцо город Донецк. Карту надо показать. У нас просто технические палатки, мы не можем сейчас, на жаль, показать карту. Так что... Служба, безопасности, служба безопасности Украины задержала первого секретаря Волновахского райкома Компартии Украины Сергея Филиндаша, который лично организовал массовые антиукраинские мероприятия в городе Волноваха Донецкой области, на которых звучали призывы к насильственному изменению власти, и к свержению конституционного строя, захвату госвласти, изменению территориальной целостности Украины. Партийный функционер также участвовал в организации псевдореферендума и присоединился к созданию ячейки террористической организации ДНР на территории Волновакского района Донецкой области. Филиндаш подстрекал представителей участковых избирательных комиссий от КПУ к срыву внеочередных выборов президента Украины, а в начале июня он руководил демонстративной заменой украинских государственных флагов на Волновахе, на российские, распространил так называемый ультиматум украинской власти. Об этом сообщает Служба безопасности Украины на своем официальном сайте. Сегодня, 1 августа, в результате обстрела Кировского района Донецка, это спальный район города, снаряд попал в трансформаторную подстанцию. В результате одна треть района осталась без электроснабжения, а сложности испытывают шахты Лидиевка и шахта имени Скачинского. Один из снарядов разорвался возле проезжей части по улице Кирова. Осколками повреждено проходящее мимо маршрутное такси номер 65. Сейчас оно на видео. Четыре пассажира получили ранения, один из которых... Четыре пассажира получили ранения, один из которых сейчас в больнице. И водитель маршрутного такси, несмотря ни на что, доставил пострадавших в медучреждение, изменив схему движения. Это кровь от э, пострадавших в маршрутке. Кроме того, восстанов... сейчас есть сообщение о том, что восстановлено электроснабжение в пяти многоэтажных домах в поселке Октябрьский. В 14.40 специалисты коммунального предприятия «Вода Донбасса» завершили ремонт на поврежденном водоводе номер 9. В данный момент идет его заполнение. К 19.00 в Кировском, Петровском, Куйбышевском районах города Донецка Начали подавать воду в обычном режиме согласно тарифного, э, согласно обычного графика. В Донецке боевики Донецкой Народной Республики убили своего молодого коллегу, если можно так сказать. Это произошло на остановке общественного транспорта улица Горна, недалеко от рынка Аквилон. Как сообщает сайт 62UA, молодого человека в камуфляже на вид лет 20, который ожидал маршрутку, убили прямо на улице. Возле остановки притормозила легковая машина, из нее вышли люди в камуфляже и балаклавок, и выстрелили боевику ДНР из автомата прямо в голову. В то же время сепаратисты заявляют, что не имеют отношения к этому э, происшествию и что было совершено нападение на их агитационную палатку. Якобы неизвестные расстреляли агитационную палатку партии, незарегистрированной партии Новороссия в центре Донецка, и как минимум один человек погиб, сообщает, российское издание с названием "Риа Новости" им об этом сообщили, якобы в штабе так называемого ополчения. Замполит батальона Азов по с псевдонимом "Доктор" рассказал нашим коллегам, донецким журналистам, о сепаратизме и что такое, что такое идеология батальона Азов. На этом выпуск новостей завершаем. Далее в этой студии Степан Хмара, полит, бывший политзаключенный. Мы поговорим о том, чьи интересы защищает президент Петр Порошенко. Называют сепаратистами. Почему? Потому что они не воюют за независимость своего региона. Они воюют с пророссийских позиций. То есть для них задача стоит отторжение части украинской территории и присоединение ее к России. То есть на самом деле мы их рассматриваем как предателей, сепаратистов. У меня тоже такая позиция. Да, да, ну я... сепаратисты это, понимаете, сепаратисты это баские сепаратисты, например, или корсиканские сепаратисты. То есть они хотят создания независимого государства. То есть ну как можно назвать это крымских или донбасских вот этих всех деятелей? Это ну пророссийски настроенные там граждане Украины, которые стремятся к отсоединению части территории, отторжению от одного государства, присоединению к другому. А вы чувствуете наличие, ну, не знаю, сепаратизма? Вот вы приходите куча кучу освобожденных городов сейчас? Вы нет, сами нет, не чувствую. Не чувствую. То есть есть, конечно, процент людей, настроенных против Украины, но их мало. То есть например, в крупных там восточных центрах, ну, не считая Донбасса, это, ну, ничтожное количество, это меньше пяти процентов. То есть таких, чтобы активистов, ну, на Харько, по Харькову я знаю ситуацию, это буквально несколько сот человек. То есть это люди, которые там мечтают о Советском Союзе, не о Советской империи, там, продолжении Холодной войны, куча таких вещей. То есть и готовы при этом активно бороться за это. То есть это несколько суд. То есть люди, которые в принципе разделяют такие...